Bonsoir, bonjour. Кстати, по поводу приветствия можно сказать и так, и сяк. Многие сомневаются, конечно, думая о том, что bonsoir, добрый вечер, а bonjour только для дня. На самом деле стоит прояснить ситуацию. Говоря о приветствиях в нескольких видео подряд, я скажу о том, что bonjour это просто здравствуйте, здравствуй и доброе утро, помимо доброго дня, или классического приветствия, которое подходит и для вечера. Так мы говорим друг другу здравствуйте в любое время суток по-русски, не так ли? Если же хотим ограничиться конкретным временем вечер, то мы скажем bonsoir, сказав о том, что мы пребываем именно вечером. Les quatre saisons. Тема сегодняшнего видеообращения в рамках французский для школьников. Рад всех приветствовать. Les quatre saisons, nous les aimons. Printemps, été, automne, hiver. Chaque saison à sa manière. 4 сезона времени года благодаря уникальному расположению нашей матушки Земли на 23,5 градуса в эллипсообразном состоянии. Мы испытываем времена года и радуемся их многообразию. Слава Богу, что благодаря этому у нас иногда разное настроение, благодаря которому мы можем писать стихи, если мы пребываем в ностальгической осени, ну или иным образом радуемся другим временам года. По-французски это слово saison, la saison. Настолько русское, настолько свое наше слово, что многие из наших соотечественников русскоговорящих не догадываются, что слово имеет французское происхождение. Сегодня мы будем говорить об осени, коль о ней уже сказали наибольшее количество раз. Тема в рамках учебного цикла «Французский для школьников» сегодня так и называется «Automne» или же «L'automne». Да, не лишне будет сказать, что все времена года по-французски будет использоваться с артиклем мужского рода. Если мы скажем в осенью или в другое время года, то скажем так: en automne, en hiver, en été, ну, соответственно, осенью, летом и зимой, но au printemps. Итак, возвращаясь к осени, эпиграф. Вначале напомню о том, как строится цикл «Французский для школьников». Я вначале читаю небольшой, маленький текст, а потом предлагаю вопросы, благодаря чему, ответив на вопросы, прочитав и переведя текст для себя, мы можем рассказать о этом времени года. А в частности, отвечая на вопрос, какое наше любимое время года, почему мы любим его или нет, высказываясь простыми, но точными, лаконичными фразами по-французски. Итак, voici l'automne, le temps des pommes. Итак, вот осень, время яблок. Ну, что, как гласит английская пословица, кто яблоко в день съедает, у того доктор не бывает. L'automne arrive après l'été. L'automne arrive après l'été. Осень приходит после лета. Les mois d'automne sont. Les mois d'automne sont septembre, octobre, novembre. Les mois d'automne sont septembre, octobre, novembre. Месяцы осени таковы: сентябрь, октябрь, ноябрь. En septembre, les enfants vont à l'école. En septembre, les enfants vont à l'école. В сентябре дети идут в школу. Il fait encore chaud. Il fait encore chaud. По-прежнему тепло. Souvent, le soleil brille dans le ciel bleu. Souvent, le soleil brille dans le ciel bleu. Часто светит солнце в синем небе. Parfois, il pleut et les nuages gris cachent le soleil. Parfois, il pleut et les nuages gris cachent le soleil. Иногда идет дождь, и серые тучки скрывают солнце. Les feuilles des arbres sont vertes, jaunes et rouges. Les feuilles des arbres sont vertes, jaunes et rouges. Листья деревьев зеленые, желтые и красные. Dans les jardins, il y a beaucoup de fruits et de fleurs. Dans les jardins, il y a beaucoup de fruits et de fleurs. В садах много фруктов и цветов. Les enfants vont dans les forêts d'automne. Les enfants vont dans les forêts d'automne. Les enfants vont dans les forêts d'automne. Дети идут в леса, осенние леса. Ils ramassent des bouquets de fleurs. Ils ramassent des bouquets de feuilles, pardon. Ils ramassent des bouquets de feuilles. Они собирают букеты листьев. Que c'est beau! Que c'est beau! Как же это красиво! Les animaux se préparent pour l'hiver. Les animaux se préparent pour l'hiver. Животные готовятся к зиме. L'écureuil cherche les glands et le hérisson porte les champignons dans sa maison. L'écureuil cherche les glands et le
hérisson porte les champignons dans sa maison. Белочка ищет желуди, а ежик приносит шампиньон, грибы. Кстати, здесь интересная оговорка, сразу помечу, что шампиньоны по-французски это грибы в целом. Les champignons это все грибы, в частности и шампиньоны. En octobre, il fait plus froid. En octobre, il fait plus froid. В октябре холодно, более холодно, холоднее. Il fait gris, le vent souffle, il pleut souvent. Il fait gris, le vent souffle, il pleut souvent. Стоит серая погода, пасмурно. Le vent souffle, идет, то есть дует ветер, часто идет дождь. Les feuilles jaunes, oranges, rouges et marron tombent par terre et couvrent la terre d'un tapis multicolore. Les feuilles jaunes, oranges, rouges et marron tombent par terre et couvrent la terre d'un tapis multicolore. Листочки желтые, оранжевые, красные и каштановые, коричневые падают на землю и покрывают землю разноцветным, многоцветным ковром. Les oiseaux partent pour les pays chauds. Les oiseaux partent pour les pays chauds. Птицы улетают вдаль. Классика прямо, оговорочка. Les pays улетают в страны как раз очень теплые. Птицы улетают. Les jours sont plus courts et les nuits plus longues. Les jours sont plus courts et les nuits plus longues. Дни становятся короче, а ночи длиннее. En novembre, il fait mauvais. Il fait froid, il fait du vent, il pleut et il neige. En novembre, il fait mauvais. En novembre, il fait mauvais, il fait froid, il fait du vent, il pleut et il neige. Le paysage est triste. Le paysage est triste. Итак, в ноябре стоит плохая погода, холодно, ветрено, идет дождь, снег. Le paysage est triste, пейзаж грустный. Итак, после перевода мы плавно можем приступить к вопросам, чтобы наше видео получилось доступного учебного школьного методического размера. И также, как приходит осень? Quand arrive l'automne? Quand arrive l'automne? Certainement, l'automne arrive après l'été. Конечно, осень приходит за летом. Quels sont les mois d'automne? Quels sont les mois d'automne? Каковы месяцы осени? Les mois d'automne sont septembre, octobre, novembre. Месяца осени: сентябрь, октябрь, ноябрь. De quelle couleur est le ciel d'automne? Какого цвета небо осенью? En septembre, le ciel est bleu, en octobre et en novembre le ciel est gris. En septembre, le ciel est bleu, en octobre et en novembre le ciel est gris. Небо в сентябре синее, в октябре и ноябре серое. Est-ce que le soleil brille? Est-ce que le soleil brille? Светит ли солнце? Oui, en septembre, le soleil brille encore. Oui, en septembre, le soleil brille encore. Здесь мы скажем про сентябрь. Да, в сентябре еще блестит солнце. Est-ce qu'il pleut en automne? Est-ce qu'il pleut en automne? Идет ли дождь осенью? Oui, il pleut un peu en septembre et beaucoup en octobre et en novembre. Oui, il pleut en septembre et il pleut beaucoup en octobre et en novembre. Действительно, идет дождь немного в сентябре и много, соответственно, больше в октябре и ноябре. Quel temps fait-il en septembre? Quel temps fait-il en septembre? Quel temps fait-il en septembre? Какая погода стоит в сентябре? En septembre, il fait encore chaud, il fait beau, le ciel brille, le soleil brille, le ciel est bleu. En septembre, il fait beau, il fait chaud, le soleil brille, le ciel est bleu. В сентябре стоит хорошая погода, солнечно, тепло, соответственно. Небо, помимо того, что солнце светит, небо синее. Quel temps fait-il en octobre? Quel temps fait-il en octobre? Quel temps fait-il en octobre? En octobre, il fait gris, le soleil ne brille pas tellement
Le soleil ne brille pas tellement, le ciel est gris. В октябре небо не такое светлое, соответственно, солнце не так светит. Le soleil ne brille pas tellement. Небо синее. Небо серое, pardon. Quel temps fait-il en novembre? Quel temps fait-il en novembre? Какова же погода в ноябре? В ноябре. Quel temps fait-il en novembre? En novembre, il fait plus souvent du vent. En novembre, il fait plus souvent du vent. En novembre, il fait plus souvent du vent. Часто, больше дует ветер в ноябре. En novembre, il fait plus souvent du vent. En novembre, il pleut plus souvent. En novembre, il pleut plus souvent. Чаще идет дождь. En novembre, il ne fait pas chaud. En novembre, il ne fait pas chaud. В ноябре уже не тепло. De quelle couleur sont les feuilles? De quelle couleur sont les feuilles? Какого цвета листья? Les feuilles sont multicolores. Les feuilles sont multicolores. Здесь будем краткими, скажем, что листья бывают разного цвета. De quelle couleur sont les feuilles? Les feuilles sont разноцветные. Que ramassent les enfants dans la forêt? Que ramassent les enfants dans la forêt? Que ramassent les enfants dans la forêt? Что же собирают дети в лесу? Dans la forêt d'automne, les enfants ramassent les champignons. Dans la forêt d'automne, les enfants ramassent les champignons. Грибы собирают дети в осеннем лесу. Où partent les oiseaux? Où partent les oiseaux? Où partent les oiseaux? Куда же летят птицы? Les oiseaux partent dans les pays lointains. Опять оговорка, они летят дальше. Les pays chauds. Les oiseaux partent pour les pays chauds. Птицы летят в теплые, конечно же, страны, ну и поскольку Россия огромная страна, или в другие страны не летят, есть куда лететь, в любом случае это будет далеко. Les animaux, que font-ils? Les animaux, que font-ils? Les animaux se préparent à l'hiver. Что же делают звери, животные? Животные готовятся к зиме. Les animaux, que font-ils? Les animaux se préparent à l'hiver. Ну и там примеры про ежика и, главное, хотел сказать, желуди с белочкой почитайте. Aimes-tu l'automne? Aimes-tu l'automne? Pourquoi? Любишь ли ты осень, как люблю я? Спасибо, у нас Ксен Пушкин. Почему? Aimes-tu l'automne? Pourquoi? Moi, j'aime l'automne parce que je rêve que les leçons commencent. Moi, j'aime l'automne parce que je rêve que les leçons commencent. Да, я люблю осень, потому что мечтаю, как начнутся уроки. Ну, ответит из вас каждый по-своему. В любом случае желаю, чтобы любили осень, как и другие времена года, и любили их по-французски, и, во всяком случае, на французском языке. Кстати, это видео полезно не только школьникам, это видео будет, безусловно, полезно всем, кто изучает французский язык и интересуется темой погода, потому что в ней очень много раз и в разных формах, кстати, положительной и отрицательной, возвращаясь к грамматике, мы говорили именно о ней, о нашей с вами погоде, с которой принято начинать разговор. Мы с вами на ней сегодня закончили. Счастливого вечера, учите французский.